Здравствуйте, в эфире информационный выпуск, в студии Лейла Муртазова, и в начале главные темы выпуска. Помогать в крови! Чеченская республика присоединилась к всероссийскому марафону донорства костного мозга «Давай вступай». Поделимся итогами первого дня акции. Возвращаясь к традициям, в регионе проводятся работы, направленные на правильное проведение свадебных церемоний. Все нововведения будут вытесняться. Вся палитра цветов. Интересная работа. Следить за процессом. Ко Дню Грозного планируется высадить более 160 тысяч растений. Бойцам чеченских подразделений, участвующих в специальной военной операции, продолжает поступать гуманитарная и медицинская помощь. Один из военных госпиталей Луганской Народной Республики принял очередной груз от фонда имени Героя России Ахмата Хаджикадырова. Это медикаменты, медицинские инструменты и прочий инвентарь. С их помощью пострадавшие солдаты получат качественное лечение. Все необходимые лекарственные препараты доставлены в данный госпиталь, в котором находятся бойцы как спецназа «Ахмат», так и других подразделений Министерства обороны Российской Федерации. От бойцов имени Ахмата и от других бойцов выражаем искреннюю благодарность уважаемому Рамзану Ахматовичу Кадырову и руководителю общественного фонда имени Ахмата Хаджикадырова, уважаемой Аймане Сиевне Кадыровой. Да, оба сахлы, В регионе проводятся работы, направленные на правильное проведение свадебных церемоний. В этом мероприятии задействованы представители правоохранительных органов, духовенства и Министерства культуры. Все нововведения будут вытесняться. Соответствующий свод правил уже принят. Подробнее в сюжете Медины Мударовой. В социальных сетях ежедневно встречаются видео современных чеченских свадеб. Все как одно: бриллиантовые кольца для свекрови, шубы, дорогие подарки, роскошь. Было ли так и раньше? Давайте вернемся на 60 лет назад. Время, когда замуж выходили наши бабушки. Если сейчас девушки хотят показать все свое богатство и состояние, то раньше ценилась скромность и сдержанность. Тема свадебных традиций стала самой обсуждаемой в последнее время. Если недавно жители могли просто перекинуться об этом парой слов, то сейчас эта проблема усугубилась. На совещании ее затронул глава Чеченской республики Рамзан Кадыров. Он отметил, что свадебные церемонии превратились в шуточное развлечение. Речь о нововведениях, которые не входят в обычаи народа. Не так давно справедливо запретили похищение невесты, и это только один пример. ويدون يوجد دون الدنيا نايدنا على يعيش دون شيء سبحانه جل عليه وسبحانه كاتش دون سنيا واحد بالج دون وكوتش خلف دون شعبول الشينا وقل حال سلارة إذا شو جوج تقدر شينا شيء وشا شيء ده سلارة دكتور جوج تقدر إلا قلت دون زوي اللي لو ده دون جايتي شون جوج جم ياش شون دون جايتا جايت شو يجي دون بالقلق ماليش يلا حواج شون جاس دوش لكارت على يرمي يلا على تبيح كنا يلا خيل دوداس دون شون يتقعد يدل دون این دان موسود اکاش کاش مورش دالوش مورش حالوش مورش دالوش شوبنش حالوش شوبنش دالوش کرونش حالوش کرونش دان نه دانه زودی علویش یوش ماریا یوش دانه.
Не заставляя себя долго ждать, в Духовном управлении мусульман региона прошла встреча руководства вместе с имамами, кадиями и богословами субъекта. Речь шла о чуждых обрядах в свадебной церемонии, которые некоторые пытаются выдавать за обычаи. Они не входят в традиции народа и, более того, запрещены в исламе. Чтобы навсегда их искоренить, был представлен свод правил, которых необходимо придерживаться. Данный список одобрен муфтием региона. В дальнейшем за излишество будут наказывать. شو تعال دير شو مدو شو قيتو دير شو مدو أشوق شو سبراك سن نجاسن هالقمير شو دقاش ندلش القمير شو قيت تقدر شو مزغل عشان تعمو ما خبير بس شو هم صوتو دو تيجح نجاسن الشيخين عساولي صوتي عسكير شمبينير صون زيخ الشدو زيح حق حيخين تعسأل أربعة نوش كل شدو هون حي بيحكم كل شدو وادو فالكيتش بناء صوت إمام محاويا خون حقل يو خو خلصة دي يشترون سو نمستي لا يحكوا خلص مشاهدة صول راح Официальные лица региона также поддерживают принятое решение. Обряды, не входящие в традиции народа и противоречащие исламу, необходимо искоренить. أخيو شيحت الغاش ونحشي يحش أوش قمدوي تدير يح يوش تيل غاش يمسكن غيل نجا أصل تأخي غاش ديقر ودي إيش عندي يقي بريم شيوش اسمه كاتينزا ومكتة يبلي بداية خندر عاش ويل ده سيدو أحسن. كلوار أنا سويجي دق أبرشة صادور ويبتشوا دين جورد دوش دوستي سواد إيش يولش خيره تجع قولوا شو الأوتشت وعند درت دقنا خشاشة إيش يولش ورشاشة نسكول دالو دربوش يو دالوق يا أول ومكنيني أولي اشتغل صوبلي تأولي أشجع إيش وش توش إيش توم ديشتر تخنا إخواتين بول نزمة الحمد لله إدالة تندقاتس تون إدق سدي شيء إدق دور دوشما داتر إتخنا مسكنا مسك واتشنا صونهم شتليلو شاليلو ديزق مسارة تحتر ليلو أشغل شيء الدق صوت تودير يزغل دالدقنز بيقم بولتون. Щепетильная тема вызывает в обществе множество споров и разногласий, но правда одна – необходимо чтить традиции. Здесь уже речь не просто о свадьбах, а об исчезновении всего народа, который из-за нововведений теряет свои корни и идентичность. Ведь все начинается с малого. К счастью, в нашем обществе множество людей, соблюдающих правила. يهم شوي حلقة خيلة بوكي تشيوحشي وزن شيوحشي مرنا مخرج لوحشي بيرن كير أخشنش لوشي كوزنش تشي ويتخيلة تغنى Теперь никаких дополнительных и ненужных трат. Если люди раньше боялись осуждения со стороны знакомых, соседей и даже родственников, то теперь можно не переживать. Главное все делать в соответствии с религиозными и национальными нормами. Стоит ли говорить, что жители с радостью поддержали эту идею? غيح ليليج غيح در الخيط خلدق وبشمتا ينسوع ماري يقد حلقصن خز شي غير قوق دوش سماري دعيو خيتش خل شي يك جوي لي إيش دلحاري كاكتا أتخر در هنس مصوم خلوانج دقن ناق ترو يولش ودور بوخش ترو يوتسك ساعد يحكي غياتش خلدقس وي عادة شاع وي دنيا سماجين ومشكو سيوق تاق وي كودا ديزر مسار موسو و دنيا وموسو لامز دياشو موسو ديلا قيشو أق مساعدة ويلا إنا شيشي чуран тадул дезера стаган. Свадебные церемонии передают красоту наших традиций, их глубину и осмысленность. Они не требуют доработок, а тем более чего-то нового. В связи с последними событиями по региону идет масштабная работа. Первый и самый главный шаг сделан – это принятый свод правил. Понемногу исконно чеченские обычаи будут возвращать наше общество, а нам нужно этому посодействовать. Медина Мутарова, Хусейн Бурдаханов, Магомед Ахматов, Вести, Чеченская Республика.
Учредитель группы компании «Ирс Групп» Табарик Кадырова посетила международную выставку охоты, рыболовства, коневодства и спортивного снаряжения в Абу-Даби. Это крупнейшее мероприятие такого рода на Ближнем Востоке и в Африке, которое позволяет расширять свой бизнес, запускать и продвигать новейшие продукты. На выставке представлены 11 различных секторов. Тут же проводятся различные аукционы. Также на мероприятии внимание привлекают товары для ветеринаров и заводчиков. Отметим, что на протяжении прошлых выпусков выставка привлекла более 1,5 миллиона посетителей. В столице начали подготовку к знаменательной дате – 205 лет со дня основания города Грозный. Сопутствующие организационные вопросы, связанные с проведением мероприятий, посвященных празднованию Дня города, обсудили на совещании в мэрии. Встреча прошла под руководством градоначальника Хасмагомеда Кадырова. Он отметил, что в праздник традиционно ожидается большой поток гостей и программа будет насыщенной – более 30 мероприятий. Также готовится к сдаче ряд значимых объектов. Стартовал всероссийский марафон в поддержку донорства костного мозга «Давай вступай». Жители Чеченской Республики активно принимают участие в данной акции. Первыми сдали свою кровь сотрудники правоохранительных структур, МЧС, студенты и волонтеры. Далее в сюжете Рамзана Абуева. Всего 3 мл крови хватит, чтобы спасти жизнь человеку. Именно столько необходимо сдать для включения в Федеральный регистр доноров костного мозга. С такими мыслями в республиканскую станцию переливания крови пришел руководитель социальной организации «Даймох» Хамзат Закриев. Костный мозг на ша мегаруя вас хажа وقت إيما دعلو ش حد يحكي دوتانا دقو волонтерш белолайбег حق بيحكي واخش بتأهور أرجنزاتي داخل عيد البلوى بيجا وين قال أشتكى مثلا صونش ملوش عند المارشال دويلا ويجر أدوان بيد بوش خلر حما ويجر بوش وبيد ناخن خلت الحم ديحكنا دوي ده المقلع خذ ملوين شينا ده رئيس خدار كنزبيخ بوي. Чеченская республика присоединилась к всероссийскому марафону донорства костного мозга «Давай вступай». Он инициирован Федеральным медико-биологическим агентством. Первыми участниками стали сотрудники правоохранительных структур, МЧС, студенты, а также волонтеры. Вместе с тем к мероприятию подключились и представители общественных объединений. Федеральный регистр уже пополнится более чем на 400 человек из нашего региона. Одновременно ведется забор донорской крови, и любой желающий прийти сдать кровь для пациентов. Отличительная особенность чеченцев – жертвенность и готовность помочь ближнему, к чему призывает глава Чеченской Республики, герой России Рамзан Ахматович Кадыров, который сам является регулярным донором крови. Сегодня нам как никогда важно быть сплоченным, особенно характерным для россиян в делах милосердия. Стать донором – одно из ярчайших проявлений добродетели. Если пациенту необходима трансплантация костного мозга, его пересадка – единственный способ лечения большого количества онкологических, гематологических и генетических заболеваний. Процедура простая и безболезненная, но вначале необходимо заполнить соглашение о вступлении в регистр, ответить на вопросы о здоровье и оставить в анкете контактные данные. Вот эти доноры, которые сдают вот эти 3 мл крови, это для становления учета в Федеральный регистр костного мозга. Если вдруг больной, которому требуется вот эта кровь, которую сегодня дали, если эта совместимость будет, то этот донор будет в последующем давать цельную донацию костного мозга. Это проходит как сдача крови. Если несколько лет назад костный мозг от донора забирался из тазовой кости под общим наркозом, то сегодня забор клеток происходит из крови. Процедура занимает 4-5 часов. Количество столовых клеток полностью восстанавливается за неделю. Мы видим очень большое количество людей, которые пришли поделиться своей частичкой во благо и здоровье других людей. Но в республике с этим проблем нет. Как мы видим, количество будущих доноров растет с каждой минутой. И федеральный регистр, который ведет Федеральное медико-биологическое агентство, Федеральный регистр костного мозга и донорское движение крови, оно будет только увеличиваться и процветать как в республике, так и в целом в стране, благодаря людям-героям, которые приходят в центре крови и делятся своей частицей.
Каждый человек обладает уникальным генотипом, унаследованным от своих родителей. Поэтому в первую очередь потенциальный донор для пациента ищется среди близких родственников, но вероятность найти такого в семье составляет не более 25%. Если его нет, то приходится искать. Для этой цели во многих странах создаются регистры потенциальных доноров столовых клеток. Чем больше база данных, тем выше шанс найти донора для конкретного пациента. Сейчас в Федеральном регистре хранится информация о почти 205 тысячах доноров костного мозга. Тем не менее, каждый год его трансплантации требуется более чем 5 тысячам россиянам, из которых 900 дети. Чтобы отказаться от зарубежной помощи, по оценкам специалистов, необходимо достичь показателя в 500 тысяч доноров. Для тех, кто хочет стать донором, необходимо обращаться в республиканскую станцию переливания крови. Допускаются лица от 18 до 45 лет без медицинских противопоказаний. Марафон проходит в 72 регионах России и завершится 10 ноября. Рамзан Абуев, Сайт-Али Ампукаев, Руслан Магомадов, Вести, Чеченская Республика. В Грозном подвели итоги конкурса стихотворений «Путь» Ахмата Хаджи Кадырова. Его в преддверии 72-летия со дня рождения первого президента Чеченской Республики запустила мэрия города Грозного. Проходил он заочно, участники отправляли свои работы в видеоформате. Всего в нем приняли участие порядка 50 обучающихся в возрасте от 10 до 17 лет. По итогам состязаний была определена тройка лучших. Первое место заняла воспитанница президентского лицея Самира Газиева. Церемония награждения прошла в департаменте образования. В честь праздника День города планируется высадить более 160 тысяч растений. Известно, что озеленение будет происходить на более 70 объектах Грозного. Как протекал процесс посадки цветов, расскажет Мадина Кураева. От посева до высадки на клумбы. За растениями ухаживают по полному циклу. Работа сложная и кропотливая. Каждому цветку нужен особый подход и бережное отношение. На данном этапе война Махарёв, постоянно здесь 2-3 человека прискивают и зажимадал дальше ждать. И почти можно сказать 24 часа. Бог бешбел, будет хантях. И дохцы дали это ускорить. Я ищу молни шума, то шумду, а общий халяча зиму и так мой он примерно семена надевает один челтя где-то месяц пикировку делаем, да? И пикировки челтя и 2 месяца, чтобы цветок расти. Выращиванием цветов для озеленения столицы занимается предприятие «Зеленстрой». Ко дню города планирует высадить более 160 тысяч растений. Всего здесь выращивают около 15 видов цветков, смотря на сезон. Сейчас это сальвия, хризантема, тагетис, петуния кустовые и ампельные. На территории предприятия находится 13 парников. Система работы полностью налажена, выращивают растения в несколько этапов. Цветы очень нежные и хрупкие, поэтому требуют постоянного ухода. Поливают водой каждые полчаса и разрыхляют землю. Работа нелегкая, но любимая, признается Элина Хасаханова. Этим делом женщина занимается уже 10 лет. Причастность к красоте родного города для нее большое счастье. Интересная работа. Следить за процессом. Сам процесс интересный. Радуемся. Когда выезжаем в город, конечно, приятно смотреть на свою работу. Постоянно следим комментариями, читаем. Бывает приятно, когда радуемся, когда нас хвалят. Озеленение происходит на более 70 объектах Грозного. Самым излюбленным местом в столице у жителей и гостей республики является цветочный парк. Здесь разные композиции в виде пирамиды, больших сердец. Все это украшено яркими красками, поскольку палитра цветов очень насыщенная. Очень нравится. Мы сегодня первое место, которое посещаем, это цветочный парк. Узнали про него из интернета. Очень много положительных отзывов, что очень красиво. Действительно очень красиво. Много петуний. Мои любимые цветы. Радует организация общественного пространства, потому что высажены деревья, которые создают тень в столь жаркую погоду. Очень чисто, все ухожено, видно, что за территорией следят. И очень вдохновляет. И я думаю, что горожанам и туристам очень приятно здесь проводить время свое. Здесь уже работает отдельная бригада Зеленстроя. После посадки в течение года растения стригут и омолаживают. Обычно почти все лето совместно бывает и косарь, и в общей сложности в этом году в столице посадят более 200 тысяч цветов. Мадина Кураева, Магомед Басаев, Магомед Ахматов, Вести, Чеченская Республика.
Сразу после вестей смотрите интеллектуально-познавательную игру «Эрудит». В телевикторине артистка симфонического Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова Мата Нуцалчиева попытается ответить на 10 вопросов из различных сфер знаний. Каждый вопрос имеет 4 варианта ответа, из которых только один является верным. Особенностью программы является то, что все вопросы касаются исключительно чеченской тематики. Погрузитесь вместе с нами в мир традиций и быта. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать на наших социальных платформах и приложении «Смотрим». До новых встреч в эфире.